В области продолжают восстанавливать памятники истории и культуры. Многие памятники истории и культуры находятся в плачевном состоянии. На их восстановление требуются огромные средства. Уже в этом году в усадьбе Алексея Толстого в Красном Роге будет отреставрирована церковь Успения. На ремонтные работы выделено более 2 миллионов рублей. Ремонтно-восстановительные работы, возможно, в этом году коснутся и Тютчевского имения в Овстуге, но только в том случае, если областная заявка попадет в программу «Культура России». Благодаря федеральному финансированию уже преобразилась усадьба Заводовского в Ляличах. А еще в этом году 5 миллионов рублей пойдут на ремонт кровли церкви Святой Екатерины.